Как связаны деньги и счастье? Казалось бы, хочется найти такую простую корреляцию. Чем больше денег, тем больше человек счастлив. Или эта корреляция не работает и деньги не влияют. Или это обратная корреляция. Чем больше денег, тем человек более несчастен. На самом деле в жизни, как всегда, все казалось сложнее. Ученые проводили множество экспериментов с воспроизводимым результатом, проанализировали массу данных и выяснили они, что если человек в принципе как бы больше склонен испытывать счастье, чем несчастье, то есть и в бедности, и в богатстве он, в принципе, умеет радоваться жизни, то тогда, чем больше у него денег, тем он сильнее счастлив, действительно, и даже если у него уже денег очень много, все равно, чем их больше, тем он больше счастлив. Если человек в целом не такой, а скорее вот всегда находит, чем быть недовольным, то ничто его не сделает счастливым, даже гигантские деньги. А если человек такой среднячок, то есть вроде бы как и не очень сильно склонен радоваться, и не очень сильно склонен недовольным быть, то у него до среднего достатка примерно корреляция идет прямая, то есть денег мало, я несчастлив, денег больше, я себя чувствую более удовлетворенным. Но достигая вот такого пика среднего достатка, это примерно 75 тысяч долларов в год для Америки, по-моему, достигая этого пика, дальше уже не важно, больше у него денег или меньше, он все равно себя чувствует одинаково. То есть, даже если он начинает зарабатывать больше, счастливее он не становится. Получается, что самое главное – это счастливый ум, как буддисты говорят. То есть способность радоваться, даже если у тебя мало денег, чего-то находить хорошее, быть счастливым. Тогда, при этом, если у тебя еще и деньги есть, если еще их много, то вообще тебе хорошо. А если ты не умеешь быть счастливым, даже если у тебя денег будет дофига, тебе это никак не поможет, ты все равно будешь недовольный ходить. Ну а если ты где-то посередине, то тебе и денег надо посередине. Сильно много денег тебе особо погоды не сделает, но сильно мало денег, да, тебе будет плохо. Будьте счастливы и пусть у вас будет много денег.